Здравствуйте. Люблю на Кремль глядеть я в час вечерний. Он в 5 лучей над миром засиял. Люблю я Волги полное течение. Люблю сибирских рек задумчивое пение. Люблю, красавец мой, люблю тебя, Урал. Но гадости такой, как Ельцин-центр, от тебя не ожидал. Я русский человек, и русская природа любезна мне, и я ее пою. Я русский человек, сын своего народа. Я с гордостью гляжу на родину свою. Она цветет, работает и строит. В ней стали явью прежние мечты. Россия, Русь, могла ли ты стать такою, когда в советскую не стала ты? Ты сыновей растишь, пилотов, мореходов, у крымских скал в полуночном краю. Я русский человек, сын своего народа. Я с гордостью гляжу на родину свою. Мир смотрит на тебя, ты новых дней начало. Ты стала маяком для честных и живых. Навеки близким слову большевик. Мир смотрит на тебя, ты новых дней начало. Ты стала маяком для честных и живых. И это потому, что слово «русский» стало навеки близким слову «большевик». Что ты ведешь дружину молодую, республик октября могучих дочерей. Я русский человек, и счастлив потому я, что 10 есть сестер у матери моей. Как все они сильны, смелы и благородны. Россия, Родина, услышь мои слова. Ты потому счастлива и свободна, что также сестры счастливы твои, что Грузия в цвету, Армения богата, что хорошо в Баку и радостно в Крыму. Я русский человек, но как родного брата, украинца пойму, узбека обниму. Так говорит поэт, и так его устами великий древний говорит народ. Нам, русским, братья все, кто вместе с нами под большевистским знаменем идет. Могильные холмы сейчас я вспоминаю. Гляжу на мир долин, а в горле горяком. Здесь русский лег, петлюру поражая. Там украинец пал, сражаясь с Колчаком. Поклон богатыри. Над нами коршун кружит. Но мы спокойно ждем, пускай гремит гроза. В огнях боев рождалась наша дружба. С тобой, мой друг киргиз, с тобой, мой друг казах. Как я люблю снега вершины Кавказа, шум северных дубрав, полей ферганских зной. Родился я в Москве, но сердцем связан с тобой, мой Баку. Тбилиси, мой родной. Мне 29 лет. Я полон воли к жизни. Есть у меня друзья. Я в мире не один. Я русский человек. Я сын. Социализма. Советского Союза гражданин. 1938 год. Стихотворение Виктора Гусева.
спасибо за внимание. До новых встреч в эфире!